Всем привет, с вами тут, как обычно, Миксар, и сегодня мы играем в неделю. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои... Это все заново. Тише, тише, не бойся. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так. Духовный нет. Или нет. Вот. Ну, ладно. Давайте заново. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где? Черт! Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Кто сожрал мою колбасу? А почему он повернулся? Тише, тише, не... Черт! Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так. Вот здесь нету. Здесь есть. Сейчас.
Стаска, отдай. Все. Все. Я на месте. Погнали. Йо. Свет не вырубил. Так. Ну, вроде все на месте. Вырубил?
Я не помню. Погоди-ка. Здесь кто-то был. Швабра в углу стояла не просто так! А как еще? Я забыл просто. Дня. Ах ты прохвостка! Сам кто-то? Оно именно пикнуть должно. Подождите. Я понял.
пошли полностью в метель. Бой. О май гад. Как мы это сделали? Я обосрался. Вот в этот момент я же не успел. Я вот забыл то, что надо пустить газ. А еще я не туда нажал, когда я пытался карточку подобрать. Я пытаюсь ее подобрать. Щупаю, она не щупается. Короче, с вами был Миксар. Всем пока. Пока.